Мне снятся фиолетовые чащи. Мне снятся танки, черные, рычащие. Вода в траншеях, гильзы на песке. Запекшаяся струйка на виске. И вот я поднимаюсь с пистолетом, зажатым в кулаке моем воздетом. Ору, ура, атаку тороплю. Палю в броню, от ужаса воплю. И вижу, как во сне ли, наяву ли, отскакивают, сплющиваясь пули. И кто-то, улыбаясь сквозь прицел, кричит: «Сдавайся, красный офицер!» И очередь! И я бегу упруго по берегу заиленного буга. Бегу и спотыкаюсь на бегу. И все-таки стреляю по врагу. Но две обоймы — это слишком мало. Ревущая громадина подмяла. Сломала, изувечила меня чужая маслянистая броня. Мы до конца стояли по уставу. Лицом к реке легла моя застава. Лицом к реке на гусеничный след. В моей руке отцовский пистолет. По мне прошлась тяжелая броня. Хотя убили там и не меня.